Привет всем, Сегодня у меня Ксюша <coughs> И в этом видео я расскажу опять про свой скетчбук Про свою третью страницу скетчбука У меня будет четыре страницы про животных Первая это Love Cat Вторая у меня просто The Cat А дальше будут вот эти вот Вот эти две страницы И эти две страницы я заполню про собачек Так что мы вы увидели новую страницу, которая называется The Cat. Тут я добавила букву S, потому что love cats. cats котов. Итак, смотрим. Как вы видите, тут у меня розовый фон. Ой, как розовый. У меня тут оранжевый фон. И смайлики, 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 смайлики. Где же смайлики? Еще смайлики, смайлики, смайл. Пьяный кот, пьяный кот, пьяный кот. Сейчас давайте подпишем, что это пьяный кот. И поведем стрелочку к этому коту. Пьяный кот тут я написала ушки, для того, чтобы можно было понять, то, что это не глазки, это ушки. Это я пыталась нарисовать когда Саймон. Тут у меня тоже был кот Сайм, Саймон. Он тоже так чуть-чуть на него похож. Чуть-чуть. Вот если бы не рот, был бы вообще кот. Это был бы он. И тут видим мы... Раз, два, три, четыре, пять, шесть слов. Кэт, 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 если посчитать это, то будет вообще 7. И приклеена картинка котика. Я вырезала из журнальчика. Я люблю вырезать из журнальчика. Вот такого милого котика. И... Ой, не заехала. Так, давайте дальше. Тут мы видим морду кота, который куда-то смотрит. И написано, кот самое милое создание. Согласна. И опять смайлик мы видим, что тут написано еще раз осторожно код. И тут у нас обведена, у нас вот рамочка, она получилась у меня не очень ровная, и она обведена в красный цвет, красным цветом, закрашена. И тут у нас то же самое, код Саймон, где красная рамочка. Давайте мы попробуем написать код Саймон, или просто Саймон. Саймон. Я написала смайлик буквы, я молодец. Саймон и опять смайлик. Я люблю рисовать смайлики. Так что вот моя третья страничка. скетчбука. Саймон, кэт, кэт, кэт. Еще один Саймон, так он на себя не похож. Да, я еще хотела написать, но не написала. Давайте найдем место. У нас места много вот тут. Есть место вот тут. Давайте лучше напишем вот тут вот то, что я хочу. И я напишу просто... Двоеточие. Кот. Э, ты куда пошла? сердечко Ху -ху -ху -ху. ну всем спасибо это была моя третья страничка скетчбука следующее видео будет про две мои страницы так и про собак всем пока